Мы уже рассказывали вам о том, что славучанин Данила Рыбченко стал чемпионом Украины среди юношей 2007-2008 годов рождения и на чемпионате Европы среди школьников и молодежи в Сараево выступал за сборную Украины. Увы, Данила проиграл спортсмену из Российской Федерации и остался на 5-м месте. Но, с другой стороны, молодой спортсмен из маленького города Славутича защищал честь Украины. Флаг Славутича все время висел на трибунах, и он оказался фактически в полушаге от бронзы. В следующий раз обязательно получится. А пока удачи тебе, Данила.